Я считала своим долгом приехать сегодня в Донецк и постараться провести переговоры с теми группами людей, которые уже много дней подряд блокируют государственную администрацию Донецкой области. Я смогла встретиться с двумя группами и могу сказать вам вот то важное, что я услышала. Я думаю, что много лет... Но как минимум последних 15 лет политики просто не слышали своих граждан. Политики просто игнорировали все то, что годами накапливалось в сердце, в душе, в сознании украинцев, как на Востоке, так и на Западе. Вы знаете, что после того, как одни политики сорвали подписание договора с Европейским Союзом, восстало... Центральная, Западная Украина и частично Восток и Юг. В том числе против коррупции, против диктатуры, против несправедливости, против всего того, чего не хотят украинцы видеть в своей стране. Но в то же время, и вторая часть Украины сегодня точно так же в своей душе и в сознании накопила очень много обид и претензий к политикам самого высокого уровня. Я приехала для того, чтобы не дать возможности России очередной раз сказать, что Россия не участвует здесь со своими войсками, что это вопросы, которые должны решать сами украинцы. Вот я и хотела услышать, а какие же вопросы непосредственно у украинцев, которые живут на Донбассе. Могу твердо сказать, что отсутствие диалога, в том числе, каждый день усиливает кризис, с которым живут люди на Востоке я услышала первую претензию, что очень много времени потеряно. И претензии о том, что целый месяц политики киевского уровня, власть не начинала вести переговоры с теми, кто сидит сегодня в областной государственной администрации Донецкой области. После переговоров, которые проведены, я могу твердо сказать, что компромисс возможен. Многочасовые переговоры Говорят о том, что просто отсутствовал диалог на самом высоком политическом уровне с теми людьми, которые вот так выражают свое недовольство. И Россия в том числе этим пользуется. Мы проговорили все вопросы, которые касаются экономической ситуации, социальной. Людям очень тяжело сейчас. Это тоже нужно понять. Кроме этого, мы также имели возможность подумать о том, как дать больше самостоятельности максимально э, дать самостоятельность местным советам, регионам, и как решить все наши культурные вопросы, языковые вопросы, которые в том числе сегодня э, поднимают на флаг. Я не могу сказать, что совершилось какое-то чудо, и все договоренности есть, они на столе, и мы можем уже их реализовывать. Я думаю, что диалог начат. Это очень важно. Второй вывод, который я хотела бы сделать. Невозможно только лишь договориться на геополитическом уровне и не провести очень честной, открытой и глубокой дискуссии как с украинцами, которые живут на Востоке, так и с украинцами, которые живут на Западе. Люди больше не готовы быть за пределами принятия решений любых. Поэтому мы договорились о том, что мы буквально через день встречаемся вечером и продолжаем наш диалог. До того момента, когда мы можем увидеть решение, которое устраивает всех.